Полисомнография – это комплексное исследование сна, которое позволяет оценить множество факторов работы вашего организма в течение целой ночи. В ходе исследования анализируются такие показатели, как сатурация, насыщение крови кислородом, дыхательные движения пациента, тонус мышц во время сна, электрокардиограмма, работа головного мозга, регистрация храпа, а также определение положения пациента во время сна. И в итоге анализа всех показателей выстраивается гипнограмма – графическое отображение информации о сне. Так когда же нужно делать полисомнографию? Если есть жалобы на регулярный храп и остановки дыхания во сне, дневную сонливость, быструю утомляемость и сниженную концентрацию внимания, частые пробуждения ночью, в том числе пойти в туалет, пробуждение от нехватки воздуха, стойкое повышение артериального давления, особенно в утренние часы, нарушение сна в сочетании с другими патологиями, инсульт, неконтролируемая артериальная гипертензия, сахарный диабет, ожирение. Итак, почему же все-таки полисомнография? Это объективный метод, золотой стандарт диагностики нарушений сна, не имеет абсолютных противопоказаний, а главное, это безболезненный и информативный метод.